Разрешите. Синоним. Позвольте. Разрешите и позвольте. Это форма вежливого обращения при намерении что-то сделать. Разрешите? Позвольте мне? Разрешите пройти? Позвольте ваши документы. Позвольте вас проводить. Разрешите вам помочь. Позвольте мне уйти. Разрешите посмотреть. Разрешите мне взять это. Разрешите войти. Позвольте присесть. Позвольте мне сказать. Разрешите спросить. Позвольте мне сделать это. Разрешите вас угостить. Позвольте вам намекнуть, что... Разрешите тут прибраться. Позвольте подумать над этим. Позвольте расписаться. Разрешите начать? Позвольте продолжить. Разрешите мне закончить. Пока все. Спасибо за внимание.